Да. Вот такое вот диагностика, такой диагноз. Вся машина сгнила чуть-чуть, почти что. Не то чтобы вся. Ладно. Ну, батарея садится, ставлю на зарядку. И в процессе дня еще с вами, конечно же, увидимся. Вот такая у нас погода в Украине. Мы находимся на западе, город Черновцы. У нас уже весна. Хотя передают еще какой-то снег. Ну, это уже не страшно. Вот. Да. Конечно, тут в гараже надо ремонт делать. Все надо, все. Ну, надо стартовать. Стартовать надо. Это мой двор. Это наш дом. Так, беседка, колодец, вольер. Я забыл зарядную. Беру зарядную. Ну что, у меня одна розетка, я вчера тут переделал чуть-чуть. Эти розетки уже сгорели. На вторую розетку не хватило немного денег. После перелома вообще голяки. Дик, Дик, Дик. А ну передай Тане привет, Дик. Передай Тане привет. Таня, привет.